Звісно, розкаємося. Винуваті, що попалося. То есть вы хотите сказать, что если не попались, то все нормально, все хорошо, можно при чому дальше там так хорошо? продолжать? Жизнь така, що заставляє, як то кажуть, йти на грішний путь. Ну, это ж только начало. Дальше захочется не только рыбы, может что-то, ну, не знаю, поинтересней. Я думаю, я в Русі, якби я схотів, то вже, мабуть, вже це б зробив би. Ну, я все-таки надеюсь, что после нашего сюжета вы еще много-много раз задумаетесь, прежде чем как Да, думаемся. заниматься незаконным промыслом. Я вже думаю.